parlez anglais? Non. Нет? Нет. Non. Категорически. C'est catégorique. Нет. Catégoriquement, non. Вы что, не любите английский? Vous n'aimez pas l'anglais? Наверное, нет. Probablement que non. Ну, знаю, но очень плохо. Je sais un peu, mais vraiment pas très bien. Да, окей. И вы можете представить Vous pouvez vous ваше présenter, имя, votre сколько вам prénom, лет, votre кем âge, вы работаете? quel est votre travail? Меня зовут Виталина. Je m'appelle мне 32 Vital. года. Я Lina, j'ai работаю 32 ans. бухгалтером. Je travaille comme Міський comptable. палац мистецтв «Зоря». Я не понимаю. Je ne comprends pas. З діячами культури працюю, Ага. бухгалтером. Je suis Бухгалтера. comptable. Так, Значит, вы любите цифры? Vous aimez les Когда chiffres? всё аккуратно? все по полочкам розложено. Oui, Да. tout est bien Да. rangé dans les étagères. И как вы можете описывать ваш характер? Comment pouvez-vous décrire votre caractère, votre... Вообще я спокойный En человек. général, je suis très calme. Я спокойная, Très да. calme. Но вот если разозлить, то уже тоже неспокойно. Mais attention, si on m'énerve, là, je ne suis plus très calme. Разозлить, Oui, si on m'énerve. разозлить меня, то я неспокойна. Si on m'énerve, alors là, je ne suis plus calme. Mais en général, je suis calme et assez flexible. У вас есть детей? Vous avez Да, des у меня enfants? есть дочка, ей Oui, 6 j'ai лет. une fille, elle a 6 ans. Да, Отличный возраст. Ah, c'est un bon âge. И вы уже давно разошлись? 1,5 Vous года. avez divorcé depuis longtemps? Да. 1 an et demi. Значит, вы решили регистрировать... Alors, vous avez décidé de vous давно inscrire dans une agence в брачное matrimoniale агентство? récemment? С февраля месяца я в Depuis le брачном mois de агентстве. février. Мгм. С февраля, да. Почему вы решили... Pourquoi vous décidez de vous регистрировать? inscrire dans une agence matrimoniale? Для создания каких-то серьезных отношений. Pour faire des relations sérieuses, trouver des relations sérieuses. Не знаю, думаю, может, человек будет какой-то хороший. Je veux rencontrer un homme qui soit Почему бы не bien. связать с ним отношения? Pourquoi ne pas essayer de fonder une famille, d'avoir des И relations мужчины sérieuses? иностранцы, это вас не пугают? Et un homme à l'étranger, ça ne Другом vous fait pas стране? peur? Ну, в принципе, я была в другой стране, ездила, и у меня J'ai déjà родственники voyagé живут dans в des других pays странах, étrangers. J'ai de la как бы, famille в qui vit à принципе, это l'étranger. нормально для Pour moi, меня. c'est normal. Да, Какие страны? Dans quel pays? Польша. En Pologne. да. Родственники. Vous avez de la Есть, famille да, en Pologne. родственники в Польше. Ага. В Америке есть En Amérique родственники, aussi. в Калифорнии En живут. Californie, j'ai de la Да, famille Сакраменто. à Sacramento. Кто? Ваши Qui dans votre famille? родственники? Брат, сестра? Des frères, des sœurs? Двоюродные, двоюродные. вот Non, такие, des да, cousins. Assez éloignés. родственники. Значит, вы уже там поехали? Vous êtes Нет, déjà в allé en Америке не Amérique? была, была только в Польше. Non, je suis В allé Польше seulement en была Pologne. и в Германии. En Pologne et en Allemagne. Да, я слышал, что в Польше есть... J'ai entendu dire qu'en Pologne, il y a beaucoup d'Ukrainiens. Очень много, да. Oui, Там beaucoup. большая украинская диаспора. Oui, il y a в une Польше. très grosse diaspora en потому что Pologne. там много работы и... Ну, в Parce qu'il y a основном beaucoup de наши travail туда là-bas. ездят украинцы в Польшу работать, потому что там Oui, хорошо les платят. Ukrainiens vont travailler en Pologne parce qu'il y a des meilleurs Какие salaires. ваши хобби? Quels sont vos Что вы hobbies? любите делать? Qu'est-ce que vous aimez faire? Что я люблю делать? Мгм. Ну, у меня бывает такое, люблю на лыжах покататься. J'aime faire du зимой. ski l'hiver. А летом могу на велосипедах. L'été, j'aime bien faire du vélo. Плаванием люблю заниматься. J'aime aussi nager. Ну, такое. И какие критерии важны для вас? Quels sont les critères importants pour vous, pour un homme? Должен быть. Во-первых, мне кажется, он должен быть добрый. En premier, il doit être Честный. gentil, honnête, Первое, это честный со своей женщиной. l'honnêteté avec sa Потому что когда femme. человек нечестный, Parce que никаких quand l'homme отношений не n'est будет. pas honnête, il ne peut pas y Et avoir de доверие. relation. Et la confiance. Доверять друг другу. Se faire confiance l'un vers l'autre. Доверять, Да. да. И для вас семья это ж, Pour vous, la famille, c'est как должен быть? comment doit-elle être? Семейный Муж, ребенок, Un mari, все по-честному, des enfants, une нормально, на доверии. Tout dans Никто никого не l'honnêteté, la обманывает. confiance, personne ne se ment, Доверяют друг другу. que tout le monde se fasse confiance dans la famille. Да. В моем понимании семья, да. Семья La должна быть compréhension. крепкая. La famille doit Муж être за forte. жену, жена за мужа. L'homme derrière la femme, la femme derrière l'homme. Есть разные роли. Et vous pensez que l'homme et la femme ont des rôles différents dans la famille ou ils sont... Ну, не обязательно. Pareil. Почему? Non, pas Муж forcément. может работать, жена L'homme peut тоже travailler, может la femme работать, aussi peut travailler et зарабатывать gagner de деньги. l'argent. Это уже как сложится. Мгм. У кого как, у каждого Ch- по-разному. chacun est différent, c'est en fonction de Семья, des familles. Это есть разные значения для... La famille, il peut y avoir différentes significations selon les personnes. Люди думают, что семья это как граница. Там, Certains где pensent que c'est une чувствуется frontière où on se sent en безопасность. sécurité.
там, где защищают. où on se sent Правильно, в défendu. семье должно быть комфортно. Oui, потому c'est что vrai, если la в famille семье doit être некомфортно, confortable, parce que начинаются si la уже famille n'est какие-то pas confortable, разногласия. alors à ce moment-là, il peut y avoir des Семья, конечно, différents это в первую points de vue. очередь это комфорт. Это жена, En premier, это ça doit être ребенок. confortable, Ты la приходишь, femme, тебе les должно enfants, быть комфортно. et l'homme А не arrive à когда la ты maison, il doit se приходишь, и sentir ты чувствуешь себя confortable. в семье некомфортно, Parce que si ты l'homme arrive et qu'il ne se стараешься sent pas куда-то confortable, il уйти, veut aller где-то ailleurs, там с друзьями пойти il va avec посидеть, ses потому amis, что ты домой не хочешь parce qu'il veut идти. pas rentrer à la Ты maison. себя там чувствуешь некомфортно. Это уже не семья. Et alors, ce n'est plus une famille. Да. Да, и муж, и жена, и дети. Мгм. А вы хотите иметь еще Et vous voulez avoir d'autres детей enfants? Ou если мужчина Ou si l'homme a свои déjà дети, ses propres как вы enfants, это comment vous voyez ça? Ну, я считаю, что это нормально. Je pense que c'est normal. Все в жизни бывает, не сложилось. Дети, почему? Дети это не помеха, никогда не Les было enfants ne помех. sont pas une gêne, ne seront jamais une gêne. Les enfants ont toujours raison. Окей. Toujours bien qu'il y en ait des enfants. А есть еще другие вещи, которые Avez-vous вы d'autres хотите choses à сказать, ajouter à которые propos de важно vous? знать о вас? Chose importante? В принципе, такого больше ничего. Non, au principe, tout est correct. Да. Окей. Merci. Спасибо большое. Пожалуйста.